Такой в итоге получился у меня холодильник походный. Закончил я его. Алюминиевым скотчем проклеил все стыки. Вот, шильдик даже со старого прибомбил. 78 года был холодильник. Ну вот, крышка такая. Тоже обклеенная. Ну, вон внутри уже до этого видели какая. То есть это пластмасска, которая была крышка изначально его. Ну, все закрывается, функционирует, наверное. Осталось только купить хладагент, да закрыть и попробовать в работе.